Почему холодильник для шуб стоит 2 миллиона рублей? Я слышу волну негодования из-за цены. Да-да, один холодильник может стоить таких денег, и мы ставим их по несколько штук в месяц. Холодильник для шуб – это очень сложный продукт. Он изготавливается полностью вручную, никакого серийного производства. В производстве используются только самые надежные комплектующие. Самое сложное и дорогое здесь – безопасная система управления температурой и влажностью. Именно она отвечает за сохранность прекрасного внешнего вида ваших шуб на долгие годы. Холодильник приезжает к вам в разобранном виде и монтируется на месте. Уверен, эта покупка не только доставит удовольствие, но и подчеркнет ваш статус. Подписывайтесь на меня и узнавайте больше про холодильники для шуб и шубные комнаты.